Построить бизнес на аренде гораздо проще, чем вам может показаться. Не обязательно быть владельцем бизнес-центра, чтобы делать на этом большие деньги. Я собрал для вас самые нестандартные арендные решения, которые подойдут под любой кошелек и возраст. Вы сможете начать набивать карманы даже на том, что у вас уже есть сейчас. А в конце покажу самую сладкую идею, в которой практически нет конкуренции и рисков, а денег просто немерено. Не благодарите. Что первое приходит на ум, если говорить про аренду? Недвижимость? Да, согласен. Но сдача автомобилей под аренду тоже весьма популярный вариант. Люди делают миллионы на своих небольших таксопарках. Но что если денег для старта не так много? Можно купить малолитражки для сдачи не под такси, а для курьеров и служб доставки. Маленькие и юркие автомобили отлично разлетаются под аренду. И легендарные Матизы или Hyundai Getz – это беспроигрышный вариант. Стоимость копеечная, обслуживание дешевое, можно окупиться за пару месяцев. Эта ниша пока не слишком перегрета. Все гоняются за седанами для таксомоторных парков. Ха-ха, и очень зря, поэтому вполне можно найти Матиз даже с небольшим бюджетом. Даже если вам не понравится заниматься сдачей в аренду, вы всегда сможете продать свой автомобиль за ту же цену, что и купили, а то и еще дороже. Поэтому рисков практически никаких, даже в случае ДТП. Нынешние страховки покроют все убытки. Но если с деньгами совсем тяжко, то вот вариант, который подойдет даже для школьника. Аренда видеоигр и игровых консолей может стать весьма прибыльным бизнесом, даже в небольшом городке. Для обычного геймера чаще бывает выгоднее арендовать диск или картридж с игрой, чтобы пройти ее за пару дней, чем покупать ее в магазине, а потом маяться с перепродажей, теряя деньги. Ведь игры – это не самое дешевое удовольствие сейчас. Новинки выходят каждый месяц, глаза разбегаются, а чтобы их все купить, придется заплатить цену 3 консолей. Поэтому, сдавая в аренду популярные игры, можно неплохо подзаработать. Если у вас есть консоль, то можно сдавать и ее. Это достаточно востребованная услуга для компаний, когда народ хочет развлечься. Важно понимать, что тут есть риски, поэтому нужно грамотно составлять договор аренды и брать предоплату. Самое интересное в этом бизнесе, что хорошо расходятся даже консоли старых поколений. Главное, чтобы были игры вроде футбола или Mortal Kombat. Для начала такого бизнеса много денег не нужно. Консоли сейчас стартуют от 10 тысяч рублей. При этом потенциальный доход может достигать до 100 тысяч рублей в месяц. И тут же хотелось бы рассказать и про сопутствующий бизнес, который можно организовать в паре с консолями. Это аренда кальянов. Это для тех, кто предпочитает удовольствие от кальяна в уютной обстановке, избегая посещения специализированных заведений, либо просто хочет собраться с друзьями дома. Да, дымок, интересная компания и PlayStation, что может быть лучше? Чисто мой вариант. Однако важно отметить, что при аренде кальянов со стеклянной колбой необходимо приобретать запасные колбы для каждого кальяна, ведь они тут идут расходным материалом. Также потребуются дополнительные трубки, чаши и коллауды, так называемые, где хранятся угли. Закладывайте это все сразу в расходы. На одном кальяне долго не проработаете. Всегда должна быть подмена и что-то для ремонта. Еще важно иметь большой выбор табака, начиная от фруктовых, таких как яблочный, персиковый, и заканчивая ванильным или мятным, чтобы давать выбор своим потенциальным клиентам. Начальные затраты могут колебаться от 10 тысяч до 30 тысяч рублей, однако чистая прибыль может достигать 40 тысяч рублей в месяц. Рынок мотошеринга во всем мире находится на начальной стадии развития, и тут практически отсутствует серьезная конкуренция, что делает это направление очень привлекательным для старта. Бизнес, связанный с арендой эндуро-мотоциклов, может заинтересовать предпринимателей, особенно живущих в крупных городах, на курортах или вблизи зон отдыха. Можно организовать небольшую трассу в лесной местности, либо просто в поле, сделав насыпи и интересные повороты. Ну и затем сдавать мотоциклы по времени или на несколько кругов. Если вы не хотите заморачиваться, то просто используйте посуточную систему аренды, но не забывайте про договор и страховку. Чтобы начать такой бизнес, потребуются начальные вложения от 3 миллионов рублей.
Припарки из десятка мотоциклов, необходимых расходных материалов и денег, заложенных на постройку простенькой трассы. Однако потенциальный доход может составлять от 3000 рублей с одного клиента, что позволит бизнесу окупиться за один сезон. Слишком сложно? Тогда вот еще один вариант. Очень простая идея, которая особенно актуальна в крупных городах. Я говорю про шоколадные фонтаны, которые используют для свадебных торжеств, юбилеев, корпоративных мероприятий. Шоколадный фонтан – это многоуровневая конструкция, работающая от электричества, из которой шоколад постоянно льется без перерыва. Рядом кладут всевозможные снеки, вроде клубники или орешков, а гости сами берут шпажки и делают шоколадное угощение, выбирая начинку на свой вкус. Вкуснятина. Помимо визуального удовольствия от наблюдения за работой фонтана, от него исходит приятный аромат шоколада, который уже сам по себе способен создать праздничное настроение. Часто для заправки фонтана используется не только черный, но и белый шоколад. Также существуют варианты приготовления цветного шоколада путем добавления фруктовых экстрактов. Стартовые затраты на этот вид бизнеса могут начинаться от 10 тысяч рублей. Однако средний доход может достигать около 35 тысяч рублей в месяц без особых телодвижений и рисков. Очень актуальная ниша, которая востребована в разных коммерческих областях. Начиная с сельского хозяйства и строительства до просто свадебных и торжественных мероприятий. Вы можете выступать как оператор дрона, так и просто предоставлять технику для другого специалиста. В крупных городах это весьма развито. Чтобы не покупать дорогостоящую технику под разовый проект, проще ее арендовать. Кстати, это отлично работает и с видео-фотооборудованием. Для начала такого бизнеса может потребоваться от 50 тысяч рублей за одно устройство. Однако доход от аренды дрона легко достигает 3 или 5 тысяч рублей в час, если вы будете им же управлять. Поверьте, окупается буквально за пару месяцев. От вас нужна только покупка дрона и объявление в интернете, а дальше клиенты сами вас найдут и забросают деньгами. Главное, попросите, чтобы это была не мелочь. Велошеринг – это еще один модный и перспективный бизнес, который наиболее востребован в крупных городах и на курортах. Жители мегаполисов сталкиваются с избытком автомобилей, что приводит к потере времени в пробках, стрессу в час пик и загрязнению окружающей среды. Многие европейцы осознали преимущество отказа от автомобилей в пользу велосипедов. Они обладают большей мобильностью и помогают поддерживать хорошую физическую форму. Вы скажете, что крупные игроки уже захватили рынок проката. И да, вы будете правы, но лишь отчасти. Велосипеды в парках – это обычно массовый и некачественный продукт. На пластиковых колесах с люфтами во всех узлах. От такого катания сложно получить удовольствие, поэтому многие люди смотрят доски объявлений, где можно арендовать ухоженные велосипеды за вполне вменяемые деньги. Кроме того, часто велосипеды арендуют курьеры, для которых очень актуальна месячная оплата. Поэтому дерзайте, спрос есть практически в любом городе. За последние годы прокат электросамокатов стал трендом номер 1 во всем мире. Кикшеринг – это система предоставления самокатов или электросамокатов в аренду на короткий срок, например, с оплатой за минуты использования. Эти устройства пользуются огромной популярностью по нескольким причинам. Это удобно, ведь электросамокаты легко маневрируют в пробках и могут быстро перемещаться по пешеходным улицам. Для начала движения достаточно встать на платформу одной ногой, оттолкнуться другой и нажать на рычаг газа на руле. Экономия времени и усилий, ведь передвигаться на электросамокате всегда быстрее, чем пешком. Регистрация в приложении занимает всего пару минут. Зато сколько комфорта и мобильности! Для запуска такого бизнеса могут потребоваться достаточно крупные инвестиции от 1 миллиона рублей, если брать разработку простейшего приложения и покупку десятка самокатов с точкой для зарядки. Однако бизнес очень быстро окупается, буквально за один сезон. Но если вам неоткуда привлечь такие инвестиции, то вот вообще копеечная идея. А если у вас есть лыжи, санки или даже просто ватрушка, то почему бы не заработать даже на этом? Бизнес по прокату горнолыжного снаряжения и зимнего инвентаря – достаточно актуальное направление, особенно в настоящий момент, когда люди активно ищут себе приключения и уже не хотят проводить выходные, сидя только перед телевизором.
Многие из них не желают приобретать или хранить полный комплект снаряжения в своих городских квартирах, поэтому аренда становится более удобным и практичным вариантом. Однако важно осознавать, что это сезонный бизнес и подходящий только для регионов, где достаточно снежной зимы. Как я и говорил, объем инвестиций напрямую зависит от инвентаря, который вы хотите сдавать. Если речь идет о санках да ватрушках, можно начать из 10 тысяч рублей. А интересно именно горнолыжное снаряжение, то тут уже придется раскошелиться, в среднем до 100 тысяч рублей за каждый комплект. Окупаемость сильно зависит от инвентаря и местности, где вы проживаете. В горных и туристических районах можно окупиться за пару месяцев. Дети и их родители представляют самую платежеспособную аудиторию для предпринимателей. Родители готовы вкладывать большие деньги в счастье своих детей, что делает детский бизнес весьма перспективным с точки зрения прибыли. Какой отец не мечтает покатать своего малыша на Гелендвагене или кабриолете? Хранить подобные машинки дома очень неудобно, особенно при крохотной жилплощади. Это не говоря уже про то, что эту тачку надо тащить на улицу, а когда у нее сядет аккумулятор, возить всю прогулку сгорбившись. Поэтому даже при относительно небольшой цене на подобные игрушки многие предпочитают арендовать машинки, а не мучиться с собственными. Может показаться, что бизнес достаточно сезонный, но кроме уличных площадок можно сдавать машины в аренду и в крупных торговых центрах, что позволяет зарабатывать в любое время года. Чтобы сэкономить на вложениях, первый транспорт можно купить на вторичном рынке. Многие продают собственные машины за копейки, как нерабочие, а по факту там просто нужно поменять аккумулятор. Хоть стоит он и достаточно солидно, но все равно выходит в разы дешевле, чем брать новый автомобиль с магазина. Но если вы большой мальчик и не хотите связываться с детьми, то почему бы не начать со взрослой техники? И тут я не имею в виду автокраны, экскаваторы и так далее. Да, аренда специализированной мини-спецтехники может потребовать высоких начальных инвестиций, но с правильным подходом такой бизнес способен быстро окупиться. Например, аренда строительных компрессоров – практически беспроигрышная ниша, или строительные пылесосы, машинки для штукатурки и подобное оборудование для отделки стен и заливки полов. Строительные компрессоры – универсальные устройства, широко применяемые во многих отраслях промышленности и строительства. Они необходимы для многих производственных процессов, таких как окраска, сушка, подача воздуха, и их использование практически неотъемлемо на производственных объектах. Без компрессора невозможно выполнить множество задач, связанных с сооружением или дорожными работами. Для начала подобного бизнеса потребуется вложение от 1 миллиона 200 тысяч рублей за единицу оборудования. Однако доход от аренды такой техники может достигать 150 тысяч рублей в месяц с одной единицы. Неплохо, да? Кроме того, если покупать все оборудование на вторичном рынке, то можно значительно сэкономить. Только важно делать это с умом и под контролем человека, который сможет здраво оценить оборудование. Если же вы накопили деньжат и хотите сделать большой шаг в строительном бизнесе, то рассмотрите вариант покупки автобетоносмесителя. Это штука, без которой невозможно обойтись в строительстве, и это абсолютно беспроигрышный вариант для арендного бизнеса. Бетон нужен всегда и везде, поэтому со спросом проблем вообще никаких. Вы можете сдать машину под производство, либо просто посадить своего человека, который будет на ней заниматься доставкой готового бетона. Даже если у вас недостаточно денег на полноценную машину, вы можете прикупить стационарный смеситель. Расклеиваем объявления по коттеджным поселкам с хорошими темпами застройки и забываем про свой агрегат на несколько лет. Он там будет ходить по аренде, пока все не застроится. Ломаться там практически нечему, поэтому вам останется только напоминать о платежах да договоры подписывать. А теперь ниша, которую я обещал вам в самом начале. Как и говорил, любой бизнес, который связан с детьми, просто заряжен на успех. Поэтому если вы хотите заработать денег практически с полного нуля, то займитесь сдачей в аренду детских товаров. Да-да, не удивляйтесь, за абсолютный бесценок можно выкупать на вторичном рынке молокоотсосы, детские коляски, укачивающие устройства, кроватки и так далее. Все это приводить в порядок, делать дезинфекцию, а потом размещать объявления о сдаче в аренду. Выбирайте премиум-сегмент, такие товары легко переживают несколько детей, не теряя своего товарного вида.
Для молодых семей с маленькими детьми покупка игрушек и детских товаров часто становится значительной финансовой нагрузкой. С каждым годом ребенок растет, аксессуары меняются, а родители не всегда могут позволить себе такие обновки. Да и с детьми трудно угодить. Например, кресло для укачивания может стоить 50 тысяч рублей. Но родители не могут угадать, будет ли их крошечное чадо лежать там спокойно. Взяв в аренду подобное устройство, они могут оценить целесообразность будущей покупки. И так практически со всеми детскими товарами. Даже если они не уйдут в долгосрочную аренду, то их будут дергать на короткое время. Как вы можете понять, вариантов масса. Не обязательно быть наследником пары квартир, чтобы начать зарабатывать на аренде. Ведь в современном мире практически все можно обменять на деньги. Главное иметь фантазию и начать действовать. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки этому видео, если оно вам понравилось. Подписывайтесь на канал, если видео было эффективным. И до встречи в следующих видеороликах. Пока!